Гардероб или шкаф не обязательно подчеркивать в интерьере, его можно сделать скрытым, задекорировать под цвет стен. При этом такой гардероб экономит пространство. Необходимо только предусмотреть место для открывания гардероба. Поворотные модули очень удобно использовать. Одну из стенок гардероба можно сделать зеркальной. Это будет актуально как для спальни, так и для прихожей. На фасадах гардероба можно повторить молдинги и даже плинтус, чтобы гардероб полностью слился с интерьером. Как вам такое решение? Пишите в комментариях.